Лучше дальше не вывезешь. Так вот это для меня прям... Я же ищу такое что-то. Хорошо, То, давай. То, что нужно, давай. Поговорим о религии. О религии? Да. Ну, Украинец. Давай правильно поп... давай правильно. попробуем. Украинец. Да. Я правильно понимаю, украинец. Правильно. Я русский и ты украинец. Все правильно понимаешь? Правильно, да. Меня Денис зовут. Тебя как? Подожди, ты, ты россиянин, наверное, ты хотел сказать. Нет, я русский. Ты русский россиянин или ты. Э... Я русский россиянин. Русский, все, понял. Есть вопросы в этом? Ну, вот был, я его задал, ты ответил. Ну, русский и россиянин. Все. Я здесь родился. Я русский, я россиянин. Все, все. У вас, наверное, проблема с тем, чтобы... кто такие россияне, да? И кто такие русские? С, россия... с россиянами проблем нет, это граждане России. С русскими большие проблемы. Не, поня... а, не, не, не могу, короче, понять. С русскими. Что? Что, это, что это за история, да? Кто такие русские? Да. То есть ваша проблема в том, что вы не понимаете, кто это такие. Ну вот, на ваш взгляд, это, на ваш взгляд, кто это такие? Это, это те, кто ду душой и телом живут в России. Россиянин, это тот, кто -то живет в России. Кадыров русский. Он душой и телом в России. Да. Так он русский. Да, он русский. А, а чеченец тогда, он или не Почти, чеченец? Как, как это. Это, национально. это национальность. Ага. А русский это что? Русский это русский. Ну, чеченец это национальность. А россиянин это гражданство. А русский это что? Русский тоже. Ты, ты... Национальность Ты помнишь, что я должен не вывести? Ты не забывай об этом. Потому что, да, шо... чтобы мы ролями не менялись да, да, Я ты... должен не вывести, а ты должен меня победить. Поэтому не забывай об этом. Э, вот, э... Еще раз, по твоему, кадыров кадыров, кадыров русский? Кадыров. кадыров чеченец. Тогда кто такой русский, если в России могут жить на территории душой и кто телом русский, не, то, не только не только выходит, что русские, а кадыров, могут и чеченцы. Кадыров чеченец. Кадыров чеченец. Угу. В России живет 190 национальностей, а русский это тот, кто живет в России. Так в России живет 190 национальностей. Да. И они все И они. русские. И они все русские. Вам сложно понять, да? Не, мне не сложно понять, тебе сложно объяснить в общем штука. Мне это, тут нечего понимать. Ты говоришь глупость, которая сама себя отрицает. Понимаю, что, это... что тут есть, понимать? Есть такое понятие Россия. Сколько в ней национальностей? Понятие Россия. Да. Понятие Россия. Давай, давай начнем. Ну, чтобы отобрать. Давай, то, чтобы давай, давай, да. Есть такое понятие Россия, да? Да. Почему слово? Давай для начала, что означает это слово вообще? Откуда оно взялось? А? Страна. Да, неважно, откуда оно взялось. Как это? Каждая страна, ну, имеет а, свое и... На... И... наименование, но ими... имеет какое-то свое происхождение, этимологию, значение. Вот Украина. Украина. Э, слово "страна", страна, страна. страна", страна". Отдель... Отдельная территория. Вот "страна" у вас называется. "Страна", страна, да? Страна-страна. То есть какая-то взятая отдельная территория. Страна-страна. Uh, uh, укра... Украинскую мову страна будет краина, краина. От слова край. Опять же, территория. Uh, отдельная территория родной край, край нашей страны. Пермский край Ставропольский э, там ставропольский край нашей страны нет еще нет раз нет говорю. край э, угу. край в э, в смысле не контур а в смысле отдельная территория как Пермский край я тебе же сразу сказал Пермский край в, в середине России находится Украина. Украина когда произошла смотри я тебе рассказываю когда? еще когда раз мы сейчас не говорим когда она произошла мы сейчас я тебе на примере объясняю происхождение слова украины для того чтобы ты мне уже опираясь на этот пример то же самое про название россии объяснил вот край край краи, край край Отдельный край, в котором живут люди, территория с Огромный. людьми называется вашим языком страна, нашим языком краина. Украина, другими словами, это страна, это родной край. Украина, другими словами, это страна, родной край. Вот такая этимология, вот такой смысл. Что означает слово Россия? Это название всех ваших, вот всех вас всех вместе взятых. Что же это означает? Может, это что-то плохое, значит? Сомневаюсь. Почему? <постёкновенно> И вас тоже. Так и вас тоже, да. Это С вот. С ты, ты это прибереги, как козырь, на потом. Ты мне расскажи сперва, что означает слово Россия. Вот ты живешь в России, ты гордишься Россией. Что это значит? Откуда пошло это слово? Ну не может же человек, вот тебе по возрасту. Тебе больше 25? Ева. 25, конечно, знаю. Откуда? Господь создал. Врешь. В смысле, а, а кто, а кто, откуда они взялись? Никто их не создавал. Никто не создавал. Тоже подходит. <как> Смотри, ну по внешности тебе больше 20, так, да? Те больше нет, 20. Нет, я не нет, знаю, нет, вы в России нет, все нет, выглядите херовенько. Нет, ты, нет. Ты, ты тебе больше 20 лет. Мне 35. 35, ну, ты даже старше меня. Я же не ве Я не могу поверить, что человек, который еще, кстати, сначала заявлял, что. Я не вывезу, я-то не вывезу. Я, я вот и не сомневаюсь, что человек, который заявляет, что я не вывезу, за 35 лет ну, точно, не мог же он не поинтересоваться, что означает его страна. Не название там города, в честь кого улица названа это уже, конечно, бред. Просто страна. Что? Ты, ты даже не знаешь, что означает название твоей страны. важно. А что для тебя? А что важно? А вот для тебя важно а такое поселок Старатель. Смотри, Ты знаешь, почему поселок Старатель? Для меня, для меня, для меня важно. Подождите, для меня подождите, важно. Подождите, ну, конечно. Простите, пожалуйста, Ваше величество, я вас перебью. Прощаю, его. можно Но разрешаю говорить. Время, время. Поселок Старатель. Почему назвали Старателем? В да какой области, в каком вообще, в какой стране поселок? Просто назвали старателем. Почему? А, я понял. То есть 35-летний лоб, который не знает, что означает название его страны, хочет меня, скажем так, дискредитировать э, я тем, что я не знаю, в честь кого, в честь чего называется поселок Старатель, не, не зная даже, где что, поселок какой области, какого района, какого государства. Так понимаешь, мы с тобой можем. Мериться сколько угодно так даже Самый тут главным... я тебе сделаю старатель Наверно, Наверное, наверное не знаю старатель от слова как минимум этимологии от слова старатель тот кто старается глагол стараться правильно старание ну вот как минимум этимологию я тебе уже называю я тебе даже этимологию твоего поселка неизвестного э Ко который ты даже, я же говорю, не, не, не нанес на карту. Я тебе этимологию этого поселка, только что э, название слова этого э, озвучил. А ты название своей страны не можешь озвучить. Так, а зачем? А когда день Просто твоей там... страны? Может, ты хоть это, хоть это знаешь? Все а идут вот, знаешь, праздновать, пить. Нет. Когда вот ты идешь праздновать, пить, кричать? Нет. Россия! <problem -tstep> Когда я ты пойду, это, queen... какой день Allah. ты это делаешь? Пить, как ты вот Мы, конечно, можем выпить, мы, конечно, можем быть борзыми и наглыми. Но ты только кое-что забываешь. У нас был 41-45. Вот это ты забываешь. Все остальное меня, в общем-то, мало волнует. А что я забываю? Что именно я забываю? А в каком, какого дня началось? Какого дня закончилось? Расскажи. 41. -го. Великая, давай великую, О, давай для, для великой. Вот. Не вторую мировую, Почему? не вторую мировую, великую. 39-я, да? да, нет. Ты это... Нет, я же говорю, да, да, да нет, я не хочу. Я не это хочу спросить, этого ты знать а не знаешь. Это, вот великая отечественная, когда началась закончилась. Не вторая <плотно> мировая война, когда началась да, и закончилась. А вот, ну так вы же празднуете этот день. 9 мая 9, закончили 9 мая, ну а начали, начали когда А когда хоть летом зимой? Когда начали? Летом, летом, точно летом. А такой ответ в смысле, али-а да, а, а ледокол. По 8, да подожди, сме... ты что, серьезно? 8, а, сме... а ледокол, сме... ледокол, России, ледокол подожди, ледокол, потемкин. Ты что, не понимаешь, что ли, о чем я говорю? Ты что, серьезно, Ледокол Потемкин? Какое лето, чувак? Чувак, что все Какой началось? Потемкин? Ледокол потемкин. потемкин, Ледокол, Какой Ч... Потемкин, соберись! Так чего, чего, в то, чего началось с чего? В... С чего началась Великая Отечественная? Как началась? Как началась? А Ты что, не знаешь про Ледокол Потемкин? Ты не знаешь, как началась Великая Отечественная? Нет, конечно, расскажи. Ты реально не знаешь про Ледокол Потемкин? Как Ледокол Потемкин? В Питерскую, в Питерскую в Питерскую Гавань зашел. Да ладно, ты этого не знаешь? Давай рассказывай, я послушаю. Так в смысле, да ты шутишь, ты по-любому это знаешь. Но я послушаю, но я послушаю. Ты реально но этого не знаешь? Скажи, ты знаешь ну, Ледокол Потемкин зашел в, зашел в Санкт-Петербургскую бухту, тогда называлась Ленинградская бухта. И что дальше? Ленинградская бухта. Да, и дальше что? Что ты не знаешь? Когда зашел? И высадка, высадка была. Одновременно Фолк Фолклендские острова, Фолклендские острова одновременно, и высадка в Ленинградскую бухту с ледокола. <с Ледокол Потемкин был захвачен немцами. И немцы поэтому беспрепятственно смогли зайти в Ленинградскую бухту. Все думали, что это... Подожди, ты что, прикалываешься или что вообще? Ты не знаешь таких вещей про э, отечественную? Не помню. Не помнишь? А закончилась? А закончилась хоть как помнишь? А помнишь, как закончилось? кто? Кто Гитлера повесил? Помнишь? Кто Гитлера вешал? Давай проще. Грузин? Да. Грузин, да. грузин? Грузин? Русский Гитлера, или украинец? Кто вешал Гитлера? Кто вешал Гитлера? Гитлер не. Гитлер, Гитлер застрелился. Это в конце. Это уже вторая. Да, да. Это вторая мировая война закончилась, как Гитлер застрелился. А Великая Отечественная закончилась... Как кто? Лейтенант Кантария повесил Гитлера на Рейхстаг, над Рейхстагом. А это да? базовые вещи, это в четвертом классе да, в школе рассказывают. А? Ты прям все знаешь. Ну такие базовые вещи знаю, конечно. А ты даже про ледокол Погут... Потемкин Погут... и Ленинградскую Погут... бухту не знаешь. А мне знать? Куда мне знать. А на каком ну, моменте я должен не вывести тогда, если ты ничего а бы не давай стараешься? Давай. А теперь давай мне ответь на вопрос. А Россия почему не делает бомбардировки э, по Украине? Потому что Товров. вы, вы сыкуны, вы только можете в спину из-под тяжка делать. Вот почему? Все ж просто. Я прошел два вопроса. Почему? мы не хотим или мы не можем? Смотри, ты а говоришь -а -а. сыкуны, сыкуны, это знаешь, это, это очень. Да, круто, да, да, да. Хорошо, что ты, ты смотри, ты ты вот, хочешь... вот, вот тебе твои, тво, твоего ума вообще светлого хватило на то, чтобы да, реально да, понять, да. что тут бинарный выбор, бинарный, или вы не можете, или вы не хотите, реально бинарный выбор. А да, дальше этот... Смотри, давай дальше этот бинарный выбор. Ну, не можете, понятно. Давай, давай. давай теперь не хотите. Когда гибнут ваши люди, оккупирована давай, часть Курской хотим. области, а вы почему-то не хотите, да? Вот мы должны. Не хотите. Вот вы должны. Так то, что вы должны это чистой воды. Смотри, а когда вот постоянно тревоги и взлетают ваши самолеты и наше ПВО отрабатывает, может в этом есть причина, как ты считаешь? У нас как бы тоже ПВО и ваши самолеты не особо-то могут залететь. И ты, ж, ты вот про, ты про Ленинградскую бухту ничего не знаешь, и про бомбардировку Лондона ничего не знаешь. Вот, и ты думаешь, что тогда, когда летали, бомбардировали, то и теперь можно вот так вот с пропеллерами залететь прямо над центром города и начать валить бомбы. Что ни ПВО, ни разведки, ни спутников, ни ПРО, ничего нету. Можно вот так лететь над Киевом и кидать бомбы, да? И вы этого не делаете, потому что вы не хотите. Потому что вам нравится убить полмиллиона ваших россиян и продолжать копаться по лесопосадкам, вместо того, чтобы нас бомбить. А помнишь, как Париж бомбили во Второй мировой? Помнишь, кто... Хорошо, помнишь кто бомбил? Помнишь, кто, успокойся, кто бомбил? Успокойся. успокойся. Помнишь, Всё кто хорошо. бомбил Париж? Помнишь? Нормально. А, а Берлин бомбили, помнишь? Бомбили, мы бомбили, бомбили. А Аляску? Знаешь, помнишь, что, что на Аляске было? Бои на Аляске. Кучу было. Вообще, кого интересует, что было? Согласен. Забей. Согласен. У тебя... У тебя больше проблема в том, что твою... Всё. Я не вывожу, уж. вот какая у меня проблема. Я не вывожу, я, я не вывожу, чувак. Я тупо не вывожу. Что, я, э, я сливаюсь? Как это назвать? Сливаюсь, убегаю. Как это назвать? Нет, убежишь ты, если ты переключишься. Ну, я хочу переключиться. А я, пока... я не вывожу уже, я очень сильно не а пока, вывожу. А пока, а пока ты со ну, мной будешь. Так мы ж только что пообщались. По мы что только что по пообщались. смотри, не вывози. Не вывожу, не вывожу. Да. Здравствуйте. Добрый вечер. Про что спілкуетесь из чат Да так. Кто какую тему задаст, разговариваем про жизнь, все такое. Красиво у вас вышиванка. Спасибо. Меня Борис зовут, вас как? Станислав. Как обращаться к вам? Станислав. Станислав? Да. Понятно. Вопрос, может, у вас есть какой-то, с которого вы хотите начать. Попробую ответить. Да нет, знаете, такого вопроса нету, чтобы конкретно думалось. Не, не задавался. Можно Вопрос, вам. Можно. Скажите, вам? как поживаете на Украине, как дела там? <говорит> Выживаем, погибаем. На нас Россия напала, пытаются уничтожить Кстати, та страна, флажок, который у вас указан в рулетке. Вы из России? Да, Россия, Донецк. А, ну, Донецк не Россия, а напала да Россия. Вот. Э... Не, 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 не. мы проголосовали, мы все в России ушли, потому что Украина пришла нас убивать, Сколько детей погибло и все прочее отюжили самолетами Донецк, ага. Луганск. Так что. Ну, все а, а можете, а можете показать не, фото, не фото или видео, можете показать? любое вообще. Вот Какое? любое. Ну, какого-то прилета в Донецке или в Луганске. Вы говорите, что утюжили. утюжили. забейте, загуглите обстрел Донецка самолетами. За mm. загуглите. Гуглю, гуглю пишу. Э, обстрел, так и писать, обстрел Донецка. Ну, не обстрел, а как налет авиации на Донецк. Налет авиации. Налет. Забыл еще, как, какому это... Как же ролик называется, когда дети на пляже купались, как налетела украинская авиация, всех, uh -huh. сколько тр... детей лежало на пляже, и как хитро сделали, знали, что люди, ж... это, Будут это, это... это видео такое. Через есть? полчаса, слушайте, через полчаса люди посходили собирать своих детей. Тр... Uh -huh. И опять второй налет сделали, ага, как, как чтобы это... еще и родителей а, а, Так давайте посмотрим, зачем вы мне пересказываете. Мы сейчас увидим все это на видео, правильно? Ну Что смотрите, с первого... как, как, как Как называется, подскажите? Я не видел такого видео. Я не верю. А вы ведь что правда, вот это не, не слышали? Я, это вот? я, а, а, да ничего ж страшного. Есть интернет, вы мне сейчас подскажете, я увижу. Ну, не видел, а сейчас увижу, правильно же. Я почему не видел? Потому Но я что... Не могу переключать. Смотрите, нет, так вы мне скажете, вы мне скажете, я напишу, и вот мы вдвоем посмотрим. Вот я, вы же видите, и я вижу экран, да, вот я напишу то, что вы скажете, и мы посмотрим. Вот я до этого не видел, потому что я не смог найти такое видео. Я, если честно, даже сомневаюсь, что оно есть, но вот я встретил человека, который сам его видел. Давайте посмотрим вместе. И вы мне сейчас покажете, как я смогу спорить. Как я смогу спорить с очевидными фактами. Как мы пишем? В Ютубе, в Гугле, где вы хотите? Как вы это видео нашли? Где вы его видели? Я, я, не знаю. Ну вы же его... Вы... вы ну вы, вы, ли, лично вы его где видели? Чтобы мы тем же путем прошли. Что там, где оно лежит, туда и вы меня приведете. И мы сейчас найдем, откроем трупики, налеты, все это увидим. Ну открывай, ищи. И, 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 и. Что, в, гуг, в гугле или в ютубе, где вы это видели? Где это видео вы видели? В одноклассниках даже есть. В одноклассниках. Пишу одноклассники. Да, Пишу. Одно... Я, я не смогу зайти на Одноклассники, но мы можем. Слушай, А ты приедешь в Донецк, посмотришь аллею Ангелов? Ты, наверное, об этой аллее не слышал? Нет. <зывая> <зывая> а, так мы сейчас и про аллею посмотрим. Или нет? Мы, вы меня сейчас откл... глаза откроете на все эти а моменты? Как же, ну детей же, где убили? А мы сейчас посмотрим, а, а, мы, сейчас посмотрим, где где а, ангелов, а мы сейчас посмотрим, где их убили. А мы сейчас посмотрим, где их убили. Вот сперва приёлки, под... вот валенком под... аж... Так планика вы вы планика сейчас планика. мне нос утрете? Вы сейчас а их, вы слышите? сейчас мне покажете а видео? Россия пришла. Да, давайте а ты покажи мне где Россия, я не верю. А, не р... верю. Хорошо, где? Я не верю, что Россия пришла, Хорошо, давайте нет? посмотрим. Я ж не я же не настаиваю. Мы где? сейчас мы сейчас оказывается, смотрите. Ну так смотри, забивай. Я, я же да, даже ж, оказывается, что Детей. Давайте что. Что забить? Смотрите еще раз. Вы вы понимаете, что такое интернет? Сколько видео находится в интернете? Чтобы мне найти это видео, мне нужно как-то сузить ну, да. критерии, сузить параметры поиска. Вы это видео видели? Вы знаете, как оно выглядит, как оно называется? Помогите мне, чтобы я вписал и мы нашли видео. Я смотрю и тут у меня дети и все и и, и как. Я не знаю, я уже не уважаемый. <уужащий> Уважаемый, я уже не помню, какое это а -а -а. название. Это я его уже давно видел. Ну хорошо, что там было? Что уже т... мне не надо, понимаешь? Это уже не думал, надо. Захотелось. Так, нет, это не мне захотелось. Мне казалось, что вам захотелось, чтобы ваши слова чего-то стоили, чтобы они были подтверждены. Вот все, что я буду говорить, я буду вам доказывать, я буду свои слова подтверждать. Мне казалось, что вы такое, тоже так хотите, чтобы вы говорите, и ваши слова подтверждались. Вы сейчас ваши слова... Я вам помогаю. Я же вот для вас сейчас смотрите. Я впишу то, что вы. Хорошо, вы не помните название. Что там было? Что ну, забивай, писать? Забивай. Забиваю, что забиваешь, писать. Пишу пля пляж, да, пляж. Что дальше? Пляж в Донецке, я пишу. Нет, ты забей Донецк. Мы начали Донецка. Давай. Включи самолеты бомбили Донецк. Донецк. что писать хорошо? Донецк. Ну, ваши же слова, ваши слова, вам их нужно подтверждать, я вам помогаю. При том, что я не нанимался этим заниматься, но я вам помогаю. Я верю, что вы видели это видео, и вы действительно его видели. И мы сейчас его же проверим. И окажется, что Россия, получается, шумстит за бедных детей. Но сперва же нужно же этих детей увидеть. Давайте же посмотрим. Так что писать, Донецк, пляж, или или Корсун Шевченко, или что еще а писать? А Ты мне покажи, что Россия мстит. С чего ты взял, что Россия мстит? А, не мстит Россия. Чего ну, не, ты мст, взял? не мстит, ничего не взял. Я сейчас Вон хочу. Донецк мстит. Донецкая народная республика, Луганская. За что. Ш... Хорошо. А вы такие так за что, за что мстит? За что мстит? За убийство. За детей на пляже давайте ж посмотрим у было что-то на пляже или не было я ж пытаюсь понять ну что ищи, писать ищи. как как этот пляж называется. это донецкий пляж какой это пляж давайте вы же вы же с донецка помогайте мне помогайте мне помогать вам я же вам помогаю ваши слова валидировать давайте пляж как Ты он называется помогаю, себе помогай пляж как он называется не, не знаю не помню уже ну как это не помните вы же даже помните как там лежали трубы. В каком порядке? А, а не помните? Ну что ж вы не помните? Давайте еще раз. Знаешь, как если, где этот если пляж находится? Выходить, если бы мне вот не выходить с рулеткой, я бы забил. Так я забиваю, я, шо, а так я не могу. Шо, шо, вот, вот вы бы сейчас забивали бы? Какие бы слова не, вы забивали? Вот вы мне вы мне словами говорите то, чтобы вы забивали, забиваю я. Что мне забивать? Давайте. Вот вы бы сейчас писали, что в поиске. Вот мне говорите. что хочешь. Ты найдешь. Так вы бы, если бы вы не сидели в рулетке, вы бы сейчас в поиске искали бы. Что бы вы искали бы? Вот мне скажите, я за вас найду, и не надо выходить с рулетки. Что бы вы искали бы? Вот какие слова вы бы сейчас писали в поисковую строку. Напиши бомбежка украинских самолетов по Донецку. Бомбежка украинских или именно украинских надо писать. Украинскими самолетами по Донецке. По Донецку. -до Я не знаю, весь светит так, нет тебе. Написал бомбежка украинских самолетов по Донецку. Есть такое? Слово в слово. Все как вы сказали. Полетели. Поиск. Открыли статьи. Я давайте, давайте видео откроем. Какое из них? Какое из них? Да я откуда вижу? Мне ничего а, не видно. А расскажите, а смотрите. Неужели это что-то отсюда? А, а вот что... Ну к... так уключи любой. Что тебе ну, висит? Ну какой любой? Ну какой любой? Что ну, тебе ну, висит? Ну какой? Бои в небе, потери авиации ты Украины, что? ВСУ с... ли, бомбардировщики, гулы-стребители. Уважаемый, гул папа, сюда. Когда вы бомбили Донецк, вы потом все смеялись, кричали, это у вас кондиционеры подзарядились. Все вы хорошо знаете, как? только как? валенком прикидываешься сидишь. Я не прикидываюсь, я сейчас помогаю вам ваши а слова. Теперь, я когда я когда с вами вам спорю, дают... я сейчас с вами спорю, я, я разве с вами спорю? Я с вами вы, спорю а теперь, сейчас. теперь, когда вам погреби дают, вы, вы, вы скулите, как свиньи. Ёлки зеленые. Скулите, как вы, как свиньи потому что вы свиньки скулить могут, наверное, собаки, а вы свиньки, поэтому вы скулите. Но речь не об этом. Я же даже с тобой сейчас не спорю, я тебе помогаю. Что на том видео, где бомбят самолеты? Как ты понял, что это украинские самолеты? Как ты понял, что это украинские самолеты? Ты в небо посмотрел, там что, как на велосипеде на раме Украина написано Украина или что? Как ты понял, что это украинские самолеты? Как ты понял, что это украинский самолет? Еще и на видео дам я видел и не видел что-то видел что-то я не видел как ты понял что это украинский самолет как это ты понял что это украинский самолет Ох как ты засуетился давай давай все смотри видишь вот, сразу видно что ты россиянин вот сразу видно что ты россиянин я с тобой общался культурно на вы я общался на вы ты сидишь выпендряешься я перешел на ты говорю ты с давай отвечай ты засуетился начал искать смотри какой ты. ты же русский Нет. действительно Нет. тебя Извиняем, на тебя я. тебя тобой пока не почнешь не начнешь вот это вот погонять погонять и вот ты, ты ничего делать не будешь. я с тобой вежливо сколько вообще минут я с тобой вежливо разговаривал на вы помогаю ищу вы вы говорю ты с... а ну давай ищи посмотрите он начал искать ну вот смотрите как оно работает Старается, ищет. Класс вообще то, что нужно. В комментариях в комментариях пишут русский поц. Вот это чистый, чистый воды, правда. Русский поц. Чистый русский поц. Ну, общаешься с ним как люди, ему не нравится. Начинаешь его называть, называть его своими именами. Начинается все. Заиграло все красками. Карусель закрутилась. Что, что там? Не тарахчи, не тарахчи. Не тарахчу, не тарахчу. Что там? Че, все закончилось? а что там? Репортаж. репортаж русского телевизора. Ничего себе. А вот Донецк, Донецк бомбят. Донецк опять... А где Донецк видно, что это Украина Донецк бомбит? Ну я, честно говоря, вообще нет, ничего не нет, вижу, нет, я вижу тоже. белые и черные пятна, но если вам там что-то видно, то вы мне скажите, как вы видите, что это украинский самолет, мне интересно. А так же и у меня, и у тебя не видно. А, а с какого самолета, каким украинским ну, ладно, бомбардировщиком значит, бомбардировали? Я <говори> хватит, что хватит, ну что, так подожди, ты сейчас понял, что тебе нужно найти и доказать, ты же засуетился, ты же попросил жену или кого там, дочку, дать тебе телефон, и что, ты мне доказал? Не доказал, так а что ты сидишь в позе победителя, ты показал мне черно-белые пятна, э, какого-то диктора с русского телевизора, и что, и ты это мне доказал или что? А что ты ручки сложил? Ну а ты мне доказал, что Россия на вас напала. Ты мне доказала это? Россия, а Россия на нас не напала, это нужно доказывать тебе? А как же? А ты докажи. нужно доказывать? А самолеты... Нужно доказывать. Крым, Крым, Крым сейчас, Крым вписан вообще э, в какую конституцию? А. Россия. А была Украина и есть Украина и остается Украина. А. а как Крым, как Крым и Донбасс попал в Россию? От це є нападін Росії. Що мені тобі доказувати? Все, э, потеряйся, з тобою только такой розговор. Вот унікально просто. Він не перемикається. От реально. Ну ти починаєш з ним як з худобою, і все починає працювати, грати.